Всем привет. Так, О, отбой тревоги. Ну что, покажу цели. Я честно удивлю. Он зашла и так и довольно неплохо. И так раненько. Так что сейчас покажем вам. Так, видите? Видите? А, Хотели. А главное, что все красиво, ровненько. Так что я вам так скажу. Метод хороший. Посева такой севалкой. Так что всем рекомендую, как бы, ну, реально хорошо. Получается расход малый. Не надо потом, как мы прошлый год, там бешеный расход с песком. Был. Чем... Мало того, что ты песком раскидаешь ее, а потом еще загребаешь граблями, это, конечно, ну... Такое, если я вам так скажу. Я купил вообще 10 килограмм, а потратил 10 килограмм 7. На ну, вот, девица. Вот он, бачите, да? Ну, вот говоря. Ось вот отсюда. И он до того парника, бачите, да, парник. А это посияю я. я... І ось от так от, так от І до туди. Ну да тут багато, коротше, пантар такий, немалий. Так що як-то так Так що я вам скажу хороше дело це сівалка, як мені воно в голову пришло, чесно. Потім я, кстати, бачив теж вже сіяли так, пацаны. раньше як то не попадалось відосики, що сіють. ней. Так что, ух, пчелки летают, как хорошо, видите. На облете, Видно? Видно. Так что, как-то так. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк. Не забываем про колокольчик, чтобы не потерять. И не пропустить нас следующие видео про фацелию буду также дальше чуть-чуть перевырос еще снимем видео так что как так и кстати фазан падла проходы скотина выгребаемые семечки ну все всем папа до новых встреч